хотел вам показать вот такое свое новое приобретение. Костюм классный, он мембранный, то есть у него в середине подкладка идет. Холодно, сыро, ты сидишь в нем комфортно, не промерзаешь, ничего. А когда выходит солнце, ну, естественно, в обычных там дождевиках тебя парит, ты там скидываешь, а тут даже не надо ничего скидывать. Я сижу, он продувает, ну, как бы проветривается за счет мембраны, но в то же время не продувается. Я сидел, просто мне комфортно было, хоть он и черный. В то же время плюс то, что он черный, не марки. Тут самый плюс, это, конечно, капюшон, посмотрите. С козырьком, тут еще утягивается, он как шапка, он нигде не задует. То есть я вот стоял под дождем, у меня ветром его не сдувало, не заливало, ничего. Сижу себе там или стою, рыбачу, вообще бомба.